В жизни каждого человека наступает тот судьбоносный момент, когда одно единственное решение способно перевернуть все с ног на голову. Подобно бабочке, чье легкое движение крыльев может вызвать ураган на другом конце света, такой выбор запускает цепочку событий, последствия которых невозможно предугадать. Судьба часто преподносит нам искушения, манящие своей сладостью, но за этой обманчивой привлекательностью скрывается горький привкус неволи, разочарования и боли. Эта история не просто предостережение. Это крик души, рассказ о том, как погоня за призрачной мечтой может обернуться кошмаром, из которого нет выхода. С самого детства Алина жила мечтами о роскошной жизни. Каждую ночь, лежа в своей скромной комнате на окраине города, она закрывала глаза и погружалась в фантазии, где шелест дорогих платьев сливался с звоном бриллиантовых украшений, где личные самолеты уносили ее в экзотические страны, а армия слуг исполняла любой каприз по щелчку пальцев. Ее зеркало было единственным свидетелем того, как она часами репетировала походку светской львицы, оттачивала обольстительные взгляды и училась говорить с той особой интонацией, которая, как ей казалось, отличала людей из высшего общества. Природа щедро одарила ее красотой. Изумрудные глаза, способные менять оттенок в зависимости от освещения и настроения, густые каштановые волосы, струящиеся шелковым водопадом до талии, точеная фигура с идеальными пропорциями. Она знала о своей привлекательности и относилась к ней как к дарованному свыше оружию, которое поможет ей вырваться из серой повседневности в мир роскоши и блеска. Когда на горизонте ее жизни появился Рашид Аль-Хамид, наследный шейх одного из богатейших эмиратов, Алина почувствовала, что судьба наконец улыбнулась ей. Каждая их встреча была похожа на страницу из восточной сказки. Роскошные рестораны, частные выставки, полеты на личном самолете, подарки, от которых перехватывало дыхание. Рашид окружил ее таким вниманием и заботой, что реальность начала казаться прекраснее самых смелых фантазий. Предупреждения близких о том, что за этим блеском может скрываться темная сторона, разбивались о стену ее опьянения роскошью. Ты не знаешь их культуру. Там у женщин нет прав. Это может быть ловушкой. Все эти слова казались далекими отголосками чужих страхов и зависти. В ее затуманенном счастьем сознании билась только одна мысль. Наконец-то мечта становится реальностью. Свадьба превзошла все ожидания. Бурдж-Аль-Араб, самый роскошный отель мира, превратился в сказочный дворец из «Тысячи и одной ночи». Живые бабочки, выпущенные из золотых клеток, кружились под потолком, усыпанным тысячами кристаллов Сваровски. Платье от всемирно известного дизайнера, расшитое настоящим жемчугом и бриллиантами, делало Алину похожей на принцессу из древних легенд. Шампанское лилось рекой, а воздух был наполнен ароматами экзотических цветов, специально привезенных со всех уголков света. Но когда последний гость покинул торжество, а тяжелые двери дворца Рашида закрылись за молодоженами, атмосфера сказки начала рассеиваться, как утренний туман под лучами беспощадного аравийского солнца. В воздухе повисло что-то тревожное, неуловимое, как предчувствие надвигающейся бури. В первую брачную ночь Рашид не прикоснулся к ней. Вместо этого он усадил Алину в роскошное кресло напротив себя, и впервые она увидела, как меняется его лицо. Мягкая улыбка, которой он очаровывал ее все эти месяцы, превратилась в холодную маску. Глаза, обычно излучавшие тепло и нежность, не стали похожи на два куска черного обсидиана, такие же темные и безжалостные. «Теперь ты принадлежишь мне». Его голос звучал как приговор, каждое слово падало тяжелым камнем. «Но есть кое-что, чего ты не знаешь». Алина почувствовала, как по спине пробежал холодок. В комнате словно стало холоднее на несколько градусов. Алина почувствовала, как ее сердце сжалось от внезапного страха. Взгляд Рашида больше не был наполнен той нежностью, к которой она привыкла. Он пристально смотрел на нее, словно изучая свою добычу. «Что ты имеешь в виду?» Ее голос дрожал, но она старалась держаться. «Тебе предстоит узнать многое о моей культуре и традициях», – медленно произнес он, не отводя от нее взгляда. «То, что ты видела до этого дня, было лишь прелюдией. Теперь начинается настоящая жизнь, и ты должна научиться ей следовать». Он поднялся с кресла плавно и уверенно. Алина не могла не заметить, как менялась его осанка, как теперь в каждом движении читалась властность. Она всегда чувствовала в нем силу, но раньше эта сила была окутана мягкостью и заботой. Теперь же перед ней стоял человек, не терпящий возражений. «Но...» Алина сглотнула, глядя на него с тревогой. «Я думала, что...»
Рашид усмехнулся и подошел к ней вплотную. Его пальцы нежно провели по ее щеке, затем по линии шеи, вызвав в ней странную смесь страха и влечения. Его прикосновение было холодным, но огонь, который оно разжигало внутри нее, не мог быть случайностью. «Ты думала, что будешь королевой в этой сказке, да?» Его голос стал ниже, почти бархатным. «Что будешь купаться в роскоши, окруженная любовью и вниманием? Ах, моя дорогая!» Время грез закончилось. Алина почувствовала, как внутри нее все переворачивается. Она поднялась с кресла и сделала шаг назад, но Рашид тут же схватил ее за запястье, не позволяя уйти. Он не сжимал руку слишком сильно, но его хватка была достаточно твердой, чтобы дать понять, выбора у нее нет. «Отпусти меня». Ее голос едва слышно дрожал. Рашид посмотрел на нее с усмешкой, его темные глаза мерцали в полумраке комнаты. Он медленно провел пальцем по ее губам, затем наклонился и прошептал на ухо. «Ты моя жена. Ты принадлежишь мне. И ты будешь делать то, что я скажу». Он резко развернул ее к себе спиной и притянул к своему телу. Тепло его дыхания обжигало ее шею. Алину охватило противоречие. Ее тело отзывалось на его прикосновение, но разум бил тревогу. В этот момент она осознала. Все, о чем ее предупреждали, теперь стало реальностью. «У тебя нет пути назад, Алина». Голос Рашида звучал властно, но в нем все еще слышались нотки желания. «Ты вступила в этот мир, и теперь ты должна научиться жить по его правилам». Алина понимала, что она заперта в золотой клетке. Но в этой клетке ей предстояло узнать не только страх, но и страсть, подчинение и борьбу, боль и удовольствие, которые теперь стали ее неизбежной судьбой. И тогда Рашид произнес слова, от которых у нее перехватило дыхание. «Ты моя 7-я жена. У меня уже есть 6. Сегодня я проведу ночь со своей первой женой. Ты останешься здесь и привыкнешь к своей новой роли». Алина не могла поверить своим ушам. Ее свадебная ночь превратилась в кошмар. А она всего лишь еще одна женщина в длинной череде. Ее сердце сжалось от боли и унижения, когда Рашид развернулся и покинул комнату, оставив ее в холодной тишине дворца. Со временем Алина поняла, что ее свобода была полностью ограничена. Ей запрещалось общаться с чужими мужчинами, выходить без сопровождения, а даже прогулки по дворцу были под строгим надзором. Одиночество стало ее постоянным спутником. Когда она узнала, что беременна, в ее сердце зародилась надежда. Она верила, что ребенок сблизит ее с Рашидом, и сначала так и было. Он стал более внимательным, проявлял заботу, даже проводил с ней больше времени. Алина надеялась, что этот период растянется навечно. Но вскоре все изменилось. Рашид сообщил ей, что собирается взять новую жену. Ее мир рухнул. Отчаяние поглотило ее, а страх за будущее ребенка заставил искать выход. Единственным человеком, кто проявлял к ней искреннюю доброту, был его младший брат Амир. Он всегда смотрел на нее с теплотой и теперь, увидев ее слезы, не смог остаться в стороне. Он решился на немыслимое – помочь ей избежать. Однажды ночью, когда дворец погрузился в сон, Амир тайно вывел ее через задние покои. Алина, с дрожащими руками прижимая ладонь к животу, шла сквозь тьму, ведомая единственным лучом надежды. Они знали, что на их поиски будут брошены лучшие люди Рашида. Но страх перед неизведанным был ничем по сравнению с ужасом остаться в этом плену навсегда. Долгие часы пути превратились в мучительное ожидание погони. Амир привел Алину в тайное убежище. Небольшую виллу на окраине города, где их ждал его надежный друг. Там, наконец, Алина смогла перевести дух. Ее трясло от волнения, страх смешивался с благодарностью к Амиру. «Ты должна уехать как можно дальше», – твердо сказал он, глядя ей в глаза. «Он никогда не оставит тебя в покое. А ты?» Алина с тревогой посмотрела на него. В глазах Амира было нечто большее, чем просто забота. Он хотел защитить ее, но он тоже был в опасности. «Не думай обо мне». Он улыбнулся и осторожно взял ее руку в свою. «Главное, чтобы ты и ребенок были в безопасности». Слезы покатились по ее щекам. Она хотела сказать что-то важное, но в этот момент за дверью раздался тревожный шум. Их нашли. Амир резко оттолкнул ее в сторону, вытаскивая из-за пояса оружие. «Беги!» – крикнул он, бросаясь к двери. Алина, сжимая живот, рванулась вглубь дома, туда, где была задняя дверь. Она не знала, удастся ли ей спастись. Единственное, о чем она молилась – чтобы ее ребенок жил. Звуки выстрелов эхом отразились от стен. Алина бежала, не оглядываясь, сердце готово было выпрыгнуть из груди.
Последнее, что она слышала – крик Амира. «Живи! Ради ребенка!» Спустя месяцы скитаний Алина нашла убежище в маленьком городке на берегу моря. Здесь, в тихой гавани, она родила сына. Назвала его Амиром, в честь человека, подарившего им свободу и жизнь. Однажды, гуляя с маленьким Амиром по набережной, она увидела знакомый силуэт. Сердце замерло. Это был он. Израненный, но живой. Амир нашел их. С того дня Амир стал их ангелом-хранителем. Он отказался от всего – титулов, богатства, семьи – ради них. Каждый день он приносил маленькому Амиру новые игрушки. Читал сказки, учил его ходить. Однажды Амир не пришел. Всего один день. Но Алина поняла, как пусто без него. Как не хватает его улыбки, его голоса, его присутствия. В этот момент она осознала – это и есть настоящая любовь. «Я потерял все», – сказал однажды Амир, глядя на закат. «Нет», – ответила Алина, беря его за руку. «Ты обрел нас?» В его глазах блеснули слезы, а маленький Амир, обняв их обоих, прошептал: «Папа».